Министерство закладывало, я оно сложило Я если говорить о том, что медицинская программа убирается. Хорошо, щодо первых категорий, в том числе и граждан, которые в Рожиновском То все категории, на Лиге Минне, ветераны-афганцы, Чорнобильці. тобто для всіх категорій ми просили видатки, що були передбачені для міністерства на забезпечення. А, а, е а, а що під що піднесло? Якщо проєкт бюджету, він розпається. Якщо не Якщо... Министерство финансов. Но да. извините, э, к этому вопросу вот распоряжение Кабинета министров от 8 вряд о том, что 48 миллионов чернобыльских статей снимается. И куда? На материальное обеспечение санатории инвалидов войны. Это что? У нас нет тех санаторий, которые нас обслуживают. И на что еще? на створении программы технического обеспечения системы э, Минсоцполитики, протезно-терапевтической. Тем не менее, наш фонд что-то нам обещали, что э, уберут четвертую зону, и вы будете тут жить, как боги. Куда нет недели с четвертой Это Как вам это? В институтах решили назвать, четыре санатория, которые

Не дуже, оскільки ду не кошти не відділяються, ті, які ми просимо, А таким чином це покращена база санаторії і лікування, і продукти харчування. Тобто таким чином міністерство хотіло покращити Только, лікування санаторії. <серкінь> Я <говори> прошу <Всем закон> прощения, я как-то вот э читал документы, читал проект бюджета, то, что я видел, и я не увидел там э, ничего, что, э, как бы сказать, на, на, во исполнение постановления э, Верховной Рады о по повышении пенсии чернобыльца закладывались ли какие-то дополнительные средства для этих целей и в каком объеме они заложены. И я хотел бы задать еще один вопрос. Почему в условиях, когда на чернобыльские программы, в частности на повышение пенсии, не хватает средств, с других чернобыльских программ отвлекаются средства совершенно на другие цели, на не чернобыльские? Прошу на эти два вопроса. Я хочу попросити свого колегу трохи по пенсії фіксує, тому що я на ООН сказав у розв'язку. Добрий день, шановні учасники засідання проголосово. В частині видатків бюджету без Участие в бюджету бюджета коммуницирования будет без их перегляду и з к что в следующем году будет внутрично проявляться отличие в показателе социальных стандартов. То есть вы не выполняете постановление Верховной Рады, правильно? Стандартів Чорнобильців виключно цієї категорії, на сьогодні, як було вже звучно, ми відпрацювали різні варіанти, можливі варіанти покращення соціального захисту осіб, які постраждали в наслідок чорнових залізів. Державної закладені додатки для бюджету пенсійного фонду на тих параметрах, які на сьогодні чинні. То есть постанова Верховной Рады не выполняется 30-летию Чернобыльской катастрофы. Я в основном такие, что надо выполнять. Мы сегодня работаем на педагог, учтем какие шляхи, может, каким чином можливо здійснити бы сделать улучшение социального В постанове сказано, что дополнительные деньги Я питаю, додаткові кошти закладені или нет? Я встану в редакцию бюджетного бюджета, я як как формироваться бюджетное ценообразование. Мы прямой не рекомендации парламентских служб, которые не хотели включать социальные вопросы, но мы их все-таки подняли, и некоторые вопросы социальные здесь появятся. Здесь четко написано, социальный громадян, как и постраждали, на низше времени от 2014 года. Хотя... Так, это в это... а? ну, ну законопроект На проект результата парламентских служб мысли, и вот три недели ставят на пятницу.

Всі, так, коли Але на сьогодні на бюджет, запрошення це збільшення. Це полкоформ Слугу Чернобильська програма. Але наскільки він вже відомо, цю програму забирає Міністерство охорони здоров'я. Це... Ну, це, ви... це те, що ви задали питання, Володимиру Олександрович. Обещал провести работу и снять налог с пенсии из числа командировочных. Один вопрос. И второй вопрос. Откуда сумма компенсации за неиспользованную путевку в размере 360 гривен? И разница суммы заложенной и суммы израсходованной. яка перевищує три розміри мінімальної заробітної плат, То Міністерство фінансів не зробило виключень для осіб, які постраждали нас в Чорнобильській катастрофі. При цьому є багато законопроєктів, ініціаторами яких є народні депутати, які пропонують одні з них, зокрема, пропонують не поширювати оподаткування. На осіб Чорнобиля, які постраждали, інші пропонують підвищити межу для оподаткування до 10 розмірів мінімальної заробітної плати. Якщо я відповідала на ваше запитання, а, да, По путьом. Компенсація. 360

и из расходов. Все Я говорю, куда вы, обращался по областям, кто ездил в санаторий. Попросил дать данные. Возьмите по своим путевкам, по своим путевкам. Так вот, самая низкая стоимость путевки была 2 400 с копейками. ниже не было нигде. Хочу дополнить компенсацию, которая визначена также и по Щодобиться 369, вона визначена по всім іншим тиграм, каже. То ветеранам він виділив. І відповідно у нас в 360, 340, 320. День ми першої групи 360 дивіться. Тобто громадяни, е за нас чудовиської катастрофа, також 369 мають самі. Ну, Владість, питання, я з вами згоден Платість путівки, вона дуже сильно різниця. І відповідно ці, ці межі, які визначені, вони дуже мізерні і на ти треба працювати. Але однак завжди в нас є Міністерство е, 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 фінансів, яке на ті, все, межі фінансові помежувати. Я хотел бы задать еще одну тему. Вы, кто не подавал, не подавал, не раз. Потому что нас игнорируют. И зараз, пришли ответ. давайте Сейчас одну секундочку. Вообще-то выступление было по плану Владимира Алексеевича. Есть, кроме вопросов, в Министерстве есть вам что сказать? Тогда давайте кратко. Остановление Верховного Совета 12.11 было принято. Об 30 летии нашей. В Шануамиде, 30 летии. Там хорошие вопросы заложены. Эти же вопросы пересекаются 4 марта, когда мы рассматривали парламентские слушания и в рекомендациях парламентского слушания. Эти же вопросы заложены. Но, но мы не видим поручения кабинету министров там. Но мы не видим никаких движений Кабинета Министров по выполнению этих бумаг. Уже 12-11, и что сделано по этим вопросам, я не буду их перечислять для того, чтобы не задерживать времени. Но я думаю, что Кабинет Министров не делает абсолютно ничего в этом. И откровенно игнорирует Верховную Раду. У нас, как у работников, как у простых этих, смотря на вот эти вот цирки, которые происходят в Верховной Раде, пиары и пренебрежительное отношение со стороны премьера к Верховной Раде, как даже в тоне, в котором он выступает, ничего в кабинете министров не делается. Мало того, не выполняется даже распоряжение кабинета министров свои же. Вот распоряжение кабинета министров. Прошу провести заседание организационного комитета с подготовкой и проведением заходов. Это еще 31.08. Немедленно. Я резерву. Прошу выяснить, что за заседание до постановок кабинета про подвищение уровня социального заработка. Третий месяц вводят за нас, создают рабочую группу на рабочую группу, на рабочую группу, еще одну рабочую группу. И за... Это вопрос это так. Девяти министрам здесь написано конкретные эти. письмо, которое мы вместе втроем выдавили с министра, который он отправил на, пана Юценюка. По этому ничего не сделано. Ни а одного совещания, ни в одном министерстве проведено не было. И то, даже, даже без нашего участия. Ограничились, наверное, запросом, отпиской министерства, оно так сделано, Верховная Рада проголосовала. И ничего мы не сделали. То есть просто идет полное игнорирование нашего этого. Еще один яркий пример о том, что мы обращались десятки раз с наших э, акций, которые мы проходили. Мы сразу с акции отправляли и президенту, и Верховному Совету. Мы практически ни от кого не получили ответов даже на те резолюции, которые мы принимали на митингах. Максимум, что было, это от Верховной Рады где-то комитет ответит за них, от Кабинета министров, Министерства социальной политики, а яркий пример ну, как бы бюрократии и наплевательства на нас, это наше обращение к шановному президенту. 27 мая 2015 года за подписью трех наших организаций мы отправили обращение к гаранту Конституции. Пан гарант Конституции, пожалуйста, не нарушайте Конституцию, не нарушайте международные конвенции, которые вы, вы ратифицировали здесь, на Украине. И что мы получили? Мы получили опять очередную отписку. Мы обращаемся, не нарушайте Конституцию, нам пишут, кто? Начальник отдела Минсоцполитики о том, что все принято Верховной Радой, оказывается, все опять перекладывает на вас, на депутатов, за то, что проголосовали эти законы с колена и так далее. Ну, тоже виноват. Виноват, конечно. Так я вас очень прошу, сейчас мы проголосовать так, как оно Можно еще много говорить того, что делается. Ну, спасибо за внимание. Спасибо большое. Я хочу сейчас